Доброго дня. Ты эти клапанные крышки сними. И вот внимательно внутреннюю часть самой клапанной крышки, там же как бы дуга идет металлическая дуга, ну, которую ты же посередине же болт затягиваешь саму крышку. Вот внимательно в них посмотри. Был даже такой случай. Вот сварка от него отлетела от этой застежки жесткости самой крышки. Вот она, короче, попадает об этот винтик, регулировочный винтик.